Вот оно, сладостное состояние сна, когда борется плоть и борется душа, когда вы сражаетесь со своим телом или не совсем сражаетесь, кто-то уже и проиграл, и мы вам спать не дадим, мы будем молиться и бодрствовать. Именно ради этого и для этого мы собрались здесь. Многих поэтов, многих писателей касается история Христа. И не исключением стал еще один поэт. Саша Горст зачитает небольшой стих на эту тему на нашем родном языке, на котором, я надеюсь, когда-то мы все будем вместе говорить. Саша, ну, пожалуйста. Чув, сон Марії, не спиш мій синочку, а ніч, мов картина в саду. Про що ти сумуєш, якими мандруєш світами? Кого все рятуєш? Чому ти не слухаєш, пані, коли моє серце так остро віщує піду? Не спиш мій синочку, а хлопці поснули давно. Хоч ти так просив, щоб самого тебе не кидали. Хтось каже сон, що з води вийшло добре вино. С всю ніч кущем, на дівча із Магдау. Отак, прочудово вино ти ступив із води, Та нині воно стало кров'ю твоєю усієм. До на мене, третій і ще не трохи, як третій найперші, свій учень зіб'ється з води. Чого ж ти навчив їх? Наша программа сегодня действительно сокращается. Время сжимается, у нас остается немного, и у нас не будет крестного хода вокруг церкви со свечами. Это было предназначено для того, чтобы немножко взбодрились. Поэтому сейчас будут молить, будет молитвенный лабиринт, Алина расскажет про сегодня вечером было много возможностей подумать о чем-то, поразмышлять, но сейчас у нас будет еще возможности помолиться и больше пообщаться с Богом лично. Хочу пригласить вас поучаствовать в таком замечательном мероприятии, как молитвенный лабиринт. В пасторском доме на подвале и на первом этаже есть 9 станций. Вот запомните число 9. Девять различных мест, где вам предложат прочитать определенные отрывки, подумать на определенные темы и помолиться. И также сделать вот разные вещи. На каждой станции будет написано, что нужно сделать. Сейчас вам нужно будет просто как бы встать, смотриться немножко и перейти в пасторский домик и найти вот эти девять станций. Он не зря будет в лабиринтах. Вам нужно будет немножко напрячься и поискать вот эти места, наклеенные бумажки на стенах, и там есть разные задания. Вот. Тоже большая просьба не, не кучковаться сразу всем вместе вокруг одной станции. Если вы видите, что есть уже два или три человека в одной станции, идите дальше, ищите следующую. И вы запомните, что вам нужно 9 вот таких вот мест найти. Есть 4 станции на первом этаже и 5 станций в подвале. Вот. Поэтому примерно где-то 5 минут у вас будет на каждую станцию можете помолиться, подумать и сделать все, что там необходимо сделать. Все, спасибо. 5.30, всех ждем вас здесь. Пожалуйста, придите, мы кое-что для вас приготовили.